Так, у нас сегодня 6 мая. Из всего, что забавного происходило когда-то либо в этот день, ну вот будучи губернатором новых Нидерландов в 1626 году, Питер Мейнет выкупил остров Манхэттен у индейского племени Махатта, за вещи, оцененные тогда в 60 гульдинов. 24 доллара в то время. Сумма эквивалентная ну, вот сейчас 500-700 современных американских долларов. А, а вещи-то это смешные были. Это бижутерия. Просто купил остров Манхэттен за бижутерию. Это вот с другой, с другой стороны, квотер. Это вот пос, квотер, посвященный штату Нью-Йорк на котором в городе Нью-Йорк находится же и остров Манхэттен, деловая часть. Самое дорогое место э, Америки. Так, ну, Питер Мейнет, э, это тогда был голландский политический деятель, губернатор Новых Нидерландов, э, губернатор Новой Швеции, Волон по, цена, по национальности. Вот Новые Нидерланды и Новая Швеция ⁇ это вот в Америке такие земли были, в то время еще голландские, которые еще тогда Англия не успела отнять и перепродать или проиграть во время революции американцам. Вот такой интересный факт из истории.